На остальные столинчик. На я столинчик. О, остань. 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 Да, Остань. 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 тысяч гривен. И також я хочу. Що озвучити в зв'язку з передачою з дю США освіти на дю США і чотирьох ставок, якщо буде затверджено рішення по відділу освіти, а тут зняти. Да. Щоб воно зменшити асигнування по заробітній платі, по ДЮ США освіти на суму 196 тисяч 665, а по ДЮ США де збільшити на суму 196, 665. Це останній абзац виясні мальчини. Ну, вопроси. Ну, можливо, що все зв'язане з, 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 з розправженнями голови ОДА і так, так далі. Так, і все те, що буде проведено в ну, 4 ставки тренерів-викладачів. Це буде рішення відділу освіти, воно буде виноситися на сессии. Если это затверждено, то это абзац Все остальное мы принимаем. Либо район, либо город, либо отдаем область. Я сказала, что район нам надо есть Это я на минулий план обучения все это рассказывала. Еще раз не могу. У Не надо еще. Не треба? Нет. Можно вопрос? Вот это Все-таки чуть-чуть поподробнее по вот этим четырем ставкам убирается, добавляется туда. это Чистит ну, с... Борцы э, переходят со света э, в дизелист. Э, то есть у нас сейчас э, получается, футбольная школа вместе э, с борцами. То есть у нас есть два, да, и в США, две пятерки. Одна увидели от свиты, И вот мы со свитой дизелист продаем у

Что хочет хотите заплачивать? Без вынесли на разгляд сессии. Ну да. Ну да. Анатолий Юрьевич за нас, за нас докладчиков формулирует, что мы хотим. А обычно докладчик просит это и вынести на сессию без Не, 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 не. Проект решения без змін. Нет, <harmonies> что они хотят... вот это что общее... Если мы сейчас общее затворим, то тогда мы с мысли, это получаем? Но это расходное. После этого... Прошу, переходите на программы... Прошу, переходите на программы. Прошу, Программ самих нет. Самих программ нет. Вот задерживаешься часть. Мы это говорим. Это то, что увеличит... то есть... Приходная часть и расходная часть. Сами программы они не... Я ж не про сами Нет, Дело так... в том, что было такое предложение, и когда мы дойдем до программы, все-таки было предложение депутатов, что вот это увеличение выдатки на программы, яке було там до 6,5 миллионов, да, мы дошли 3. с 2,5 или 3,5 да, изначально да. дошли до 6,5 минут, то есть два раза сумма выросла. то было предложение депутатов, чтобы на бюджетной комиссии мы обсудили, все-таки не нужно увеличивать эту сумму и забирать заработных плат ее, оставить как и было изначально, там сколько там, 3,5-2,5 миллиона. Остальные просто не трогать, а оставить, как они они были, на выпомком, где она что, она на будинок культуры. Это было такое предложение. Поэтому я же и говорю, что может быть, когда обсудим да, да, это предложение, потом да, уже будем да, заходить. Да. Вот эти 30 сейчас принять, а остальные во время обсуждения программы уже как-то не может прийти, принять, потому что это расходная часть. <coughs> либо, часть либо расходную, либо просто отложить. давайте тогда не предложение можно когда программа будем рассматривать и уже совместно рассмотрим. То, -то. есть э, по факту, в принципе, внесение изменений уже не, на данный момент не рассматривают пропустить. Ну тут, тут а, программа, а, а там все вместе уже не и, не не Правильно? Ну, это мое предложение, да. Если поддержат, есть. Анатолий Режимович, да. Вы через можешь можете принять две цифры? Три, ну, 196, да, 400. Расход. Нет, мы можем сейчас принять 35. доходную и пойти по расходным, то, которое не возникает сомнений. Ну, 35-146, это тоже туды-сюды. Ну понятно, оно поддержится тут. Не поддержится тут как я понял. Я маю на базе две цифры. Я понял. 34-140. 35-146 34, да, 195, и 195-665. вы будете принять выдатку. Угу. Остальное не рассматривать. Нет, есть... я, я кажу, что вы можете. Можно принять полностью можно, можно, можно принять чисто доходную часть можно принять доходную и какую-то часть расходную но то от этого если она не поддерживается я же спрашиваю есть пожелания еще кроме того чтобы отложить этот вопрос есть <говорит> ну, что <чё>, откладывать а <говорит> ну, что откладывать ну, чтоб чтоб не Залатки специально а, рахунок все, не выигрыша кошни про программа по программам по загальному фонду 253, да? Это все, это то, что нашло понимание, не нашло понимание 777,5 и 2, 299,2. Я понял. Либо без этих сумм, либо Такие. просто... А, а все, зашло, Да, можем предложение тоже давать, действительно, без этих сумм, и мы, когда дойдем до программы, обсудим их отдельно либо ну, за твердом их Все, а теперь я полностью понял, что, ты хочешь. Все. Мы же это еще не, не, не ну, Мы не голосовали это все. на прошлое заседание Вот теперь только на меня дошло. И, скажем так, толком не обсуждали. Не вам Вот теперь я, наверное, согласен, потому что <свистит> если программа не приняты на эту сумму, и вообще сумма программ общая не принята, тогда за рахунок выдавки по аппарату управления, чего же мы это принимаем? Тогда это не стоит голосовать и теплопостачание по культуры. Тогда я понял все. Я понял, что не приняли. Вот, а здесь же написано за рахунок теплопостачания в культуру, а это мы не принимали. Света, ты не понял мою мысль. Увеличение мы не принимали, поэтому либо рассматриваем

Проект решения. Да. Кто за то, чтобы получить из проекта решения на данный момент э, увеличение на 777,5 и за счет теплопостачания ведемой культуры 2 миллиона 299,2 за счет удатки по аппарату управления. Кто за? 5. Принято теперь за проект Сергея Кто против? Кто воздержал? Кто ну, уже не важно. Кто не участвует? Для протокола. Теперь за проект с изменениями. Кто за?